Исчезли все мечты в объятиях мертвой пустоты. И погас надежды свет. В моей жизни счастья больше нет. Вот мой дом, где меня никто не ждет, где родная мать меня не узнает. Люди говорят, что день придет другой, только ждут меня лишь тоска и боль. Мой кривой человек сильнее меня. Затянулась петля, спасите меня, услышьте меня. Но меня слушал только кривой человек, а нас обоих были кривые жизни. Но я должен найти в себе силы жить. Я должен все сейчас решить. Я должен убрать от виска пистолет. Я должен стать сильней. Но нет, жизнь — это боль. Жизнь — это агония. Жизнь — нескончаемый кошмар. Я устал лишь нажать на курок, пустить пулю в висок, и свободным стану я. Но у меня есть друзья, что любят меня. Как могу подвести их я? Они меня забыли давно. Они оставили меня одного. Но как же все мои мечты, что в жизни еще не воплощены? Они мертвы, лежат в пыли. Погас их свет, надежды нет. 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 Ты не прав. Я гораздо тебя сильней. Пусть я слаб. Не сломайся. Я под тяжестью цепи. Ты так рано улетел туда, в край, где не достанут злые холода. Ты не верил, что счастье впереди, и свернул на полпути. Солнце вновь встает над могилой одинокой. Жизнь всегда была к тебе такой несправедливой и жестокой. Если бы у каждого был в жизни человек такой, что сказал бы: я рядом, я всегда с тобой. Каким бы счастливым мир тогда бы стал, где никто себе спасения в смерти не искал. Но чаще с нами рядом кривой человек надевает на шею петлю, выбивает из-под ног табурет и гасит свечу.
Жаль, что с тобой мы не встретились раньше. Может, тогда все было бы иначе. Но ничего нам уже не воротить. И лишь в одном я могу уверен быть. Я дойду до конца пути. Я найду счастье впереди. Не испугаюсь и не отступлюсь. В этом я тебе клянусь. Клянусь.